В Москве волшебными выступлениями российских девушек завершилась соревновательная часть чемпионата Европы по фигурному катанию. Главная вывеска турнира «Загитова против Медведевой» теперь будет будоражить поклонников фигурного катания и на Олимпиаде, видимо. Медведева, чемпионка мира и Европы, эффектно вернулась на лед после паузы, но золото взяла ее 15-летняя подруга. Алина Загитова одержала пока главную победу в своей карьере, тогда как Евгения Медведева не выиграла впервые за 2 года. Мария Коробова побеседовала с чемпионкой. Алина Загитова – чемпионка Европы. Алина, вот всем показалось, что вы взлетели на эту вершину с первой же попытки, но я предполагаю, что было все совсем не так, было нелегко. Не ошибаюсь? Конечно, были и взлеты, и падения в тренировочном процессе, но их помогли мне преодолеть все родные, мои тренеры, за что хочу им сказать большое спасибо. Что было перед этим чемпионатом Европы сложнее? Внутренне настроиться, психологически настроиться или вот постоянно на протяжении долгого времени держать себя в форме, практически идеально исполняя свои сложнейшие программы? Наверное, все-таки психологический, и нужно еще удержать ту планку, которую ты поднял. Алина, вы покорили весь мир своим каскадом Луц Ридбергер. Вот вы помните, когда вам только предложили или вы предложили вот прыгать сами этот каскад, были ли сомнения, будет ли получаться? Этот каскад я предложила сама исполнять, и сначала он у меня вообще не получался, то есть это нужно удержать правильную технику прыжков и прыжка этого, и сначала он у меня с ним все было плохо, потом поймала эту технику и стал получаться. С закрытыми глазами исполнить его сможете? Насколько вы в нем уверены? Я, конечно же, уверена в этом прыжке, но все равно, если его не тренировать, то и если быть самоуверенной, это тоже не есть хорошо. Были же ошибки на предыдущих стартах, крупнейших стартах, где вы в короткой программе были не идеальны. Чему научили этапы Гран-при, финал Гран-при, что позволило здесь быть абсолютно безошибочной на чемпионате Европы? Ну, конечно, мы с тренерами отрабатывали все мелкие недочеты, которые у меня были на тех или иных стартах. И все-таки провели работу над ошибками, и тут уже пыталась показать свой максимум. Много говорили о том, что вы находитесь в такой обстановке, постоянно напряженной, в хорошем смысле этого слова. Сильнейшие соперницы тренируются с вами постоянно рядом, что чуть проще на соревнованиях. Действительно это так? Или все-таки, выступая на чемпионате Европы, поняли, что здесь волнительней? Да нет, я, в принципе, почувствовала тренировочный процесс, как обычно, и почти не волновалась. Каково это держать в руках, чувствовать на груди золотую медаль чемпионата Европы? Я, конечно, очень рада, что у меня получилось здесь очень хорошо откатать и получить первое место, но нужно стремиться дальше и доказывать вот это вот. Алин, я знаю, что ни вы, ни Женя Медведева не любите говорить о предстоящей Олимпиаде, но просто понимаю, что о том, что стремиться дальше, это стремиться туда, в Пхенчхан. Вот такая скромная, милая, 6-я чемпионка Европы из России. Вот, кстати, специалисты немного беспокоятся, что мы, журналисты, проводим аналогию между Загитовой с Медведевой и Плющенко с Ягудиным, мол, это сказывается на нервном напряжении спортсменок. Но, во-первых, это, как говорится, обязательная программа в профессии спортсмена. Во-вторых, отношения между девушками замечательные, об этом можно судить, глядя на те кадры, когда они вместе находятся в зоне разминки, общаются, они достаточное время вместе проводят. Ну и главное, мы все скорее радуемся за девушек, которые выступают так ярко, что интерес к фигурному катанию возвращается к тому уровню, который задали как раз-таки Плющенко с Ягудиным в свое время. Получается, что битва талантливых барышень немного оттенила выступления пар танцевальных.
9 наград у наших спортсменов по итогам домашнего чемпионата Европы. Хорошее подспорье перед Олимпиадой. Осталась только, такая программа расслабленная, приятная, показательная. Не пропустите завтра прямую трансляцию из Мегаспорта. Начало в 13:55 по Москве.